Лежу в кровати, страшно мне, стучится дождик в тишине. Он барабанит по окну, мне очень страшно, не усну. В кровати я всю ночь кручусь, настырного дождя боюсь. Я укрываюсь головой, а дождь стучит, скорее открой. Лежать я больше не могу, встаю и подхожу к окну. Дорожки льются по стеклу, их дождь рисует на берегу. Они друг друга обгоняют, между собою так играют. Я имена им дам скорей, теперь мне стало веселей. В кровать тихонечко ложусь, дождя я больше не боюсь. Ведь за стеклом мои друзья, пусть поиграют без меня, без меня. Без меня.